Изначально ходового винта нужной длины у меня не было, поэтому он впоследствии пришел мне с Алика. Ну и получается, что его пришлось уже в процессе заменять. Ну и на самом деле уже в собранной конструкции это было делать достаточно неудобно. Это тоже одна из сложностей при проектировании, с которой я постоянно сталкиваюсь, заключается в том, чтобы изделие, во-первых, было возможно собрать, во-вторых, чтобы можно было его удобно собирать и удобно обслуживать.